Блин, тот раз его тряханул, то я не знал. Нихуя, и я вот тут напугал. И меня нахуй не знал. Пугаться не стоит. Конечно, нахуй. А ты прикинь, если бы я тебя не перевернула, нахуй, и меня бы тряхануло в этот же момент. И пизда бы обоим пришла. Язык заглотили бы, нахуй, и все. Пугаться не стоит, не боясь. Не, ну ты охуел. Ты, блядь, тяжелый, блядь, как камень, нахуй. Хуй перевернула чашу. Ух ты. Где-то был шипур, нахуй. Куда он делся? Хуй его знает. Ему главное, никто бы его не взял, даже за бочку, нахуй. Так смысл-то в чем? Я его специально брал именно лицо протирать, блядь. И стоял с моей стороны, блядь, здесь. Да все ты уже про... Иди и ложись, давайте укол поставлю и это... Тайм-аут. Готов только не задави. Вот так ложись плашмя. Так, я тебе утром куда ставила? Да а? Без разницы. Нет, давай сюда. Все, что ли? Все. А тебе что, больше надо? Чуть даже не понял, поставила или нет. Ну, я же не сестра. Не сестра, а Олеся. Теперь мне ставь. Почему Олеся? Че, девки задницу видели? Да ладно. Разберемся по ней. О, вот сейчас. Вот сейчас, если мне больно будет, я тебе грохну. Вот и все, поставили укольчики, теперь будем заниматься зарядкой. Надо пресс покачать маленько. Вот. Что? Сейчас шикнет, нахуй, быстро пойдешь, нахуй. Как же вы мне дороги-то, а? Тебе что, трудно побриться, что ли? Отвали, сказал! Заткни его! Все? Не возникай тогда! Сейчас ты у меня возникнешь. Я сейчас в натуре дам баллончик. Сейчас ты у меня будешь возникать. Я его выкинул нахуй сейчас. Кого? Баллон твой. Попробуй только нахуй, он при нем выкинет. Сомневаешься? Ну вот, свои девочки. Вчера сходил, нарвал цветочков. Желтые цветочки. Как они, шафраны? Правильно, как называются? Шафраны? Или как? А чего красных-то не найдет? Я тебе говорю, темно было. Так я видел. Сейчас надергай.
Ёб твою налево-то, а? Ира! Там уже бабушки сидят. Ну, сходил, нарезал. Ёбана. Вон там. Вон с той клумбы. Братья. Да. Олега. Давай. Я слышал, вы с Иркой летите в Москву. А кто тебе сказал? Мало ли кто мне сказал, у меня свои источники. Так, дальше. Чтоб ты на сцене выглядел, Басява, вот тебе в дорогу туфельки на пару дней. Только верни обязательные, понял? Казачки-то жесткие. Блин, ладно. Вот все, такой, все, вот такой тебе подгон. Давай. Давай, удачи вам там. Нифига себе. Прикинь, казачки какие. Да сюда говорю.